And myself were accused of political reasons. По сфабрикованному делу. With a fabricated case. Сами сотрудники подкинули листовку с экстремистским призывом. Basically, the policeman threw leaflets to us with some extremist whatever statement. Дабы обвинить мирное оппозиционное движение ДВК в экстремизме. In order to accuse peaceful oppositional movement of DCK, I'm extremist. These were DCK like meeting. Это было это типа флаеров от ДВК или что такое? Листовка. О чем листовка? Это была листовка от программы ДВК. Туда внедрили специальную строчку с экстремистским призывом. С каким призывом? С экстремистским. DVK statement something, but they planted like it close to the little line there with some extremism statements, whatever. Okay. What was the statement? Чем был призыв? Призыв был такого характера. Призываем всех мирных всех граждан собраться в центре города. Ага. Had your husband spoken out publicly against the government or criticizing the government before? Ваш супруг открыто высказывался против правительства и критика против правительства до этого? Мы были в чате активист ДВК. Мы просто выражали свое мнение. We were in a chat which was called activist DCK. Right. We were expressing our opinion. До задержания моего мужа на нас оказывали давление. Prior to my husband's detention, we were pressurized, or basically pressurized. Мы не ходили на митинги. They warned us not to come out to meetings. 10 мая 2018 году мы с мужем пошли все-таки на мирную акцию. So on the 10th of May 2018, we went to a peaceful gathering. Поддержку политических заключенных. In support of political prisoners. На нас было колоссальное давление. So we put a lot of pressure on it. Чтобы мой супруг признал вину. And they tried to make my husband admit the guilt. Которую он не совершал. For some things he never did. Или незаконно на 3 года. So he was convicted 3 years in prison, 2-3 years in prison. Unlawful. Я не слышу. А мне тюрьма объявили лишение свободы. And she is under the threat of being in prison for 3 to 5 years. Я была политическая. Чего? Статья была политическая заказная. Yeah, it was the political commission, basically. And I know what's falsified, basically. When did this happen? Когда это произошло? Это незаконный обыск был 6 марта 2018 года. So we had our house was a local search on the 6th of March 2018.
А мое дело находится в производстве в департаменте полиции. My case is still under investigation at the police. Пока еще не закрыли мое дело. А изъяты мое имущество, мой телефон до сих пор не вернули, который был изъят в 2018 году. And my cell phone was being taken away from me back in 2018, has never been returned. Очень нежно слышать то, через что прошла ваша семья. It goes without saying, although I'm going to say it, that is the obviously a tragedy of justice. На самом деле не стоит об этом говорить, но я все равно скажу, что здесь отсутствует вообще какая-либо справедливость. There's a obviously the government has a long history of fear of Ablyazov and DCK. И понятно, что правительство уже очень давно борется с Облязовой и ДВК. And it has regularly gone after people that have any real or imagined connection to Ablyazov and DCK. Преследуют людей, у которых есть реальные либо связи с ДВК, либо вообще нет связи с ДВК. Это придуманные связи. And, of course, under international law, the government is obligated, based on a treaty that it signed, to provide a right to freedom of opinion and expression. А по международному закону Казахстан, в соответствии с тем, теми договоренностями, которые они подписали, обязан предоставлять право слова, уважать право слова. Freedom of peaceful assembly. Свободных выборов, ой, сборов. And freedom of political participation. И свободу политического участия. Which includes being involved in political parties or political movements. Включая участие в политических движениях и партиях. I'm glad to hear your husband is home. I'm sorry you're still under investigation. Я очень рад слышать, что ваш муж дома, и мне очень жаль, что вы до сих пор находитесь под расследствием. The international community needs to be doing a lot more to put pressure on Kazakhstan. Я думаю, что международное сообщество должно больше давления оказывать на Казахстан. And this transit period is obviously a very, very interesting time. Ведь сейчас этот переходный период очень интересное время. You know, of course, Nazarbayev is still firmly in charge. Конечно же, Назарбаев еще не официально все равно находится у руля. But Tokayev trying to show the international community that that it is that he is flexible, that he's a reformer, that he wants to do things a little bit differently. And they're under pressure to show that they're going to make some concessions, especially after how brutally they handled the elections. И они сейчас готовы идти на какие-то уступки, особенно учитывая то, как плохо были проведены последние выборы президентские. Поэтому нужно будет ждать, смотреть, что будет дальше. Но вам спасибо большое за то, что вы поделились своей историей. I'll be meeting tomorrow with the consul general in the United States. Завтра я буду встречаться с генеральным консулом США. And speaking about the situation in Kazakhstan, but a lot of what I've been hearing today from various. И мы будем обсуждать не только ситуацию в Казахстане, но и те истории, которые я сегодня слышал от разных людей. Talking about, you know, having met a lot of victims as well as human rights defenders and others. Правозащитников и от жертв и преследования. But just know that there are many of us in the international community who understand very clearly what's happening in Kazakhstan. Просто я хочу, чтобы вы знали, что в международном сообществе есть много людей, которые очень хорошо понимают то, что происходит в Казахстане. And we're not hesitating to share our views with important governments, the UN, the EU, and others. И мы с радостью, с готовностью всегда делимся своим мнением с международным сообществом, со специалистами в ООН и так далее. So, I would agree this from top. Hello, Ablava Shumaev is her husband, and she is from Moscow. Еще хочу сказать о пару политзаключенных у нас Ержан Ельшибаев, который не имеет никакого отношения к ДВК. There is another political prisoner, Ержан Ельшибаев, who has nothing to do and no link to DCK. Который
week's salary. Mm-hmm. Его осудили на 5 лет. He was convicted to 5 years of prison. Сейчас, когда посмертно идут народные волнения, Kazakhstan is undergoing through different mass disturbances now. Которые недовольны кривым законом правительства. Caused by people who are not happy with the government. Скоро состоится судебный апелляционный суд над одним активистом Джамбул Кубисынов, у которого 6 детей. Jambul Kubisinov is another prisoner, and he's gonna appeal to court, and well, he has appealed to court, and court hearings again take place soon. He has 6 kids. Я хочу попросить вас. And I would like to ask you about one thing. Sure. Давайте. Если нарушаются права граждан, значит, нарушаются международные условия конвенции. Civil rights are violated, that means that international treaty or convention rights are violated. Generally, that's, yeah, the answer is yes, but it depends on how narrow a set of local laws we're talking about. Но на самом деле, в общих словах, да, но это будет зависеть от того, каких законов, нарушения каких законов и прав мы говорим. Хорошо, отсюда. Спасибо, Эгуль. Все, спасибо большое. Thank you. Да. Здравствуйте, Абухаир Валия, город Уральск. В течение 2019 года я была участницей мирных протестов. Одиночных пикетов. Снимаю видеообращение к народу с выражением собственного мнения. Касательно политической жизни в стране. Это мое конституционное право. Я имею право на свободу слова. На свободу творчества. Freedom of expression. И это не должно подлежать цензуре. Shouldn't be subject to censure. Но однако, however, в течение года власти преследуют меня. Government has been following me on criticizing me. С такой активную гражданскую позицию. Expressing my active civil position. На меня было в течение года несколько нападений. 22 марта. 30 апреля. 9 мая. 9 июня. 18 октября было совершено вооруженное нападение полицейских. On the 18th of October, I was subject of armed attack by law enforcement, by policemen, basically. 18 октября ранним утром. So early in the morning of the 18th of October. Ничего не объясняли, напали полицейские. Attacked by policemen, but they didn't give me any explanation, any reason why they attacked me. От неожиданности я пыталась вырваться. So because it was unexpected, I tried to get away. Из рук незнакомых мужчин кричала. I was screaming. В результате меня обвинили в неповиновении полиции. Сфабриковали два дела, административное и уголовное. Административный суд признал меня виновной. Уголовное дело сейчас находится в производстве. С 16 декабря задерживали людей за знакомство со мной.
people who knew me were detained on the 16th of December because they knew me. Обходит всех моих знакомых. Did they go around talking to everyone that I know? Предупреждают, что со мной опасно общаться. Did they tell them that it's dangerous to be in contact with me? На работе используют постоянно моббинг. Что такое моббинг? Это преследование сотрудника с последующим для увольнения. They're troubling me at work, threatening me with hiring me. Я единственный кормилец. I am the only source of income. Естественно, что работа для меня важна. Но КНБ использует все методы, чтобы руководство меня поняло. У меня на иждивении сын, который нуждается в дорогостоящем лечении. Как он состоит на учете, и мы получаем бесплатные лекарства. That he is registered for the company as a person with disabilities, I can keep him like he gets free КНБ дошло до того, что больница нас ограничивает сейчас в получении лекарств. We can't see this limiting number of drugs and the hospital for the КНБ также терроризирует моих родных, угрожая увольнением. Здесь, в Казахстане, с каждым днем становится опасно. На тебя могут напасть представители власти в любой момент. Тебя могут посадить в тюрьму. И судьи выполнят любой указ сверху. Казахстан не является демократической страной. Казахстан систематически нарушает права человека. Международные пакты. В стране преследуют людей за инакомыслие. Тюрьмы заполнены политическими заключенными. Человек с собственным мнением преследуется властями. Can I ask you what opinions have you been expressed? А вы какие мнения выражали? Я критикую действующую власть. I'm criticizing the existing power. 9 июня я вышла на площадь. So I went to the main square on the 9th of June. Чтобы выразить отношение к незаконным выборам. To express my position to not the legal elections. Потому что эти выборы, они нарушают все мои права. Because this election violates all of my rights. И все мои видео посвящены правам человека. All of my videos dedicated to human rights. За это меня преследуют. That is the reason why I'm being persecuted. Are you connected in any way to DCK? А вы с ДВК каким-то образом связаны? Я знакома с программами ДВК, но я не член ДВК. But I'm not their member. And so the government hasn't accused you of having a connection to DCK? Правительство вас не обвиняло в том, что вы связаны с ДВК.
Но они подозревают, они каждый раз меня пытают, устраивают допросы по 10 часов. They suspect me of being connected to DCK, and they every interrogation session is about 10 hours. Well, I mean, I again can't say much more than just how courageous you are. Ну, я опять же ничего не могу сказать, просто подключаюсь ваши мелочи. To engage in a single person protest like you have. Чтобы участвовать в процессах от одного лица. And to video them. Записывать их на видео. And to speak out with your views. И выступать со своими взглядами. When you know that puts you at great risk. Зная при этом, что вы подвергаете тебя большому риску. Is a sentiment or a view that the government can't understand. Но это та позиция, которую правительство не может понять. Because they have no morals, values, or principles. Потому что у них нет моральных ценностей и принципов. And so to be a person speaking out with their conscience. И поэтому, когда человек говорит и высказывает свое мнение, свою позицию, and about what they believe, относительно того, во что они верят, and who, no matter the pressure put on them, will not relent from those views. И который не откажется от своих взглядов, не взирая ни на какое давление, которое на них оказывает. It's something they find very dangerous. А они это видят как угрозу, что-то очень опасное. Because they can undertake all these steps to try to silence you. Потому что да, они могут. Сделать что угодно, чтобы пытаться вас заставить выбирать своего лидера. Свети тех способов, которые использует правительство Казахстана, чтобы заставить вас замолчать. But not only do I admire what you're doing. Я не только восхищаюсь тем, что вы делаете. Очень сильно. But know that there are people like me in the international community. Но люди подобные мне и представители международного сообщества. That are doing what we can where we are. Просто чтобы вы знали, мы прилагаем максимум усилий, исходя из того, что у нас есть. Чтобы люди понимали, какое на самом деле, что из себя представляет правительство Казахстана. And the relentless way in which it's persecuting its citizens. И каким способом они преследуют своих граждан. Которые ничего больше не делают, как выражают свое мнение. So, I don't think we're going to be stopping anytime soon. And I can see how difficult this is for you, but... Я предполагаю, что это вас в любом случае, вы в ближайшем будущем не остановитесь. Я вижу, как сложно вам вести эту борьбу в одиночку. But know that what one could say, that one person's criminal is another person's hero. Ну, я просто хочу, чтобы вы знали, что тот, кто для кого-то преступник, является героем для кого-то еще. And what you're doing is truly heroic. И то, что вы делаете, это сильный героизм. And as you know, you're on the right side of history. И вы находитесь на правильной стороне истории. So whatever I can do to help. Поэтому все, что я смогу делать, чтобы помочь. I will continue to do to help. Я буду делать. Спасибо. Я хочу сказать, последнее мое обращение было касательно заявления внука Назарбаева. About the Atambayev's grand plan. I'm sorry. Я требую. Я требую, чтобы семья Назарбаевых объяснилась перед народом по его высказыванию. Потому что они не имеют морального права
Представлять меня и мою страну. To represent me or my country. Позор. Они должны объясниться перед народом. They should give an explanation to the people. И полностью отойти с политической арены Казахстана. Это позор, который не позволителен ни в какой семье. Я думаю, здесь сложно будет объясняться. Они должны, если без объяснения, они должны тогда уйти. Freedom of political participation as well. И свободу на участие в политической жизни.
unfortunately, I like to say about the government of Kazakhstan that no detail is too small. Но, к сожалению, что могу сказать про правительство Казахстана, это то, что недостаточно иметь какие-то детали. The fact of this, that in a country of this size, that the government has to watch its individual citizens so closely to look at what they like. На самом деле печально то, что в масштабе всей страны правительство должно отслеживать, что лайкают, что не лайкают в социальных сетях жителей. И граждане страны. Вот это печально. I mean, to me, it just demonstrates a profound sense of fear. Для меня это явный пример и демонстрирует очень большое чувство безопасности и страха. Their lives would be much simpler if they just simply listen to all of the concerns. На самом деле, жилось бы им гораздо проще, если бы они слушали все то, о чем люди им говорят. Что людей беспокоит. And try to do something to improve life for average Kazakhstan people. Делали что-то для того, чтобы улучшить жизнь среднестатистического казахстанского гражданина. And I think the what they fail to realize is that the harder that they try to squeeze their fist. И, к сожалению, одно они не могут понять, что чем сильнее они будут сжимать кулак, the more people in Kazakhstan will be unwilling. Тем больше людей в Казахстане to simply follow what they want. Будут отказываться следовать и делать то, что они хотят. And so, I mean, they can imprison people or threaten people or do all the horrible things they're doing. Тюрьмы могут угрожать людям, могут делать все эти ужасные вещи, которые они делают. But other than a small favored few in this country that are elites or connected to the government, you know, most Kazakhstan people don't feel like this government works for them. К сожалению, помимо маленькой кучки людей, элиты и неприближенных, большая часть жителей не довольна тем, что правительство делает. And the government desperately tried to project that this was a normal transfer of power with the June 9th elections. И правительство сейчас прилагает максимум усилий для того, чтобы создать впечатление, что передача власти была совершенно нормальной. And they failed miserably. В эти вот последних выборах президентских, но это им не удалось. And I think that, to me, the best part of what I saw from the outside of those elections. Для меня самое лучшее, что я в этих выборах видел, как представили СМИ. All of their propaganda first say that, you know, DK is just a small fringe group. Это то, что правительство пытается сказать, что вот да, ДВК это была просто какая-то маленькая группа французиков. Well, I don't think it is, and I think it's an important part of the political position. Я на самом деле так не считаю, потому что я вижу в этом очень важную часть политической оппозиции. But there are also countless other Kazakhstan people who may not care all that much about DCK at all. Но на самом деле существует множество других казахстанцев, которые в принципе про ДВК ничего не имеют, им все равно до ДВК. Or support them in any way. И никаким образом они не поддерживают ДВК. Who have for their own reasons come to the similar conclusion. Но у них есть свои причины сделать эти самые выводы. That the government is dictatorship. Которые относительно того, что правительство это диктатор. And that one has no choice but to stand up and confront it. И у них нет выбора, то есть у этих жителей нет выбора другого, как встать и, встать в противовес государству. So I know, for example, I mean, I talk a lot with the United States government. Я очень много, да, они очень много говорят с правительством США. Because I'm an American. Я говорю очень много о правительстве США, потому что я американец. But to be clear, I don't work for the U.S. government. I don't speak for the U.S. government. Чтобы вы понимали, я не выступаю в их имени, я не работаю на правительство США. But I actually think U.S. government itself from my discussions. Но из моих обсуждений с людьми я сделал для себя вывод, что само по себе американское правительство. We're surprised by how widespread the protests were. Очень сильно удивилась массовость или масштабу протестов. And it was very helpful to have the U.S. government appreciate that the opposition of the government is not merely DCK, but is much, much wider. Нам очень сильно помогло, что американское правительство поняло, что водить в стране, в Казахстане, не только старые НАСА, а также другими людьми. The attempt to show that this transition of power was normal. И правительство Казахстана пыталось сказать, что это нормально. Failed totally.
им это абсолютно не удалось. And, they were so desperate, the government of Kazakhstan was so desperate. И правительство Казахстана так сильно старалось, так сильно хотело. That I heard that it was begging the White House. То есть я слышал, что они умоляли Белый дом. To put out a statement in favor of Tokayev's election. Выступить заявлением в поддержку выбора Токаева. And the White House refused. А Белый дом отказался. Said nothing. И они ничего не сказали. Which, you know, I was opposed to encouraging it to condemn the election. Но я, конечно, рекомендовал им наоборот осудить выборы. Which would be harder to achieve because Kazakhstan is an ally of the United States. Но это было бы гораздо сложнее сделать, потому что Казахстан союзник Соединенных Штатов. But you know, what the U.S. government was telling others around the world was that it supported the observer mission from the OSCE. Но США говорили другим странам, что они поддерживали миссию наблюдателей от ОБСЕ. Which was an implicit rejection of the entire election. Которые, в принципе, намекали на отказ от принятия вообще результатов. So I think that the government is in much bigger trouble now than it was before. И я думаю, что сейчас правительство гораздо больше проблем ситуации, чем раньше. And this is why they're now kind of Tokayev is trying to kind of put out the message like he's a reformer. И поэтому Токаев сейчас пытается позиционировать себя как реформатор. Or that he wants to engage in dialogue. Как человек, который хочет участвовать в диалоге. But I can tell you that the UN, the EU, and many governments I speak to. They all know that it's total sham. Но я вам могу честно сказать, что и ООН, и Европейский Союз, и все правительства других стран, с которыми я разговариваю, они все прекрасно понимают, что это не так. So I say all that again to say that that you're not alone. То есть я просто это все говорю, потому что вы понимали, что вы не одни. Здравствуйте, меня зовут Салтанат, я из Астаны. Салтанат, I am from Astana. Меня за последние 8 месяцев, восемь раз силы увозили на допросы. I've been forcibly taken to interrogations 8 times in the last few months. Где постоянно спрашивали о моей причастности к ДВК и Облязову. Держали по полдня без воды и еды. И три раза привлекли к административной ответственности, то есть выписали мне штраф на $800. So they penalized me for administrative violation and I had to pay a fine of $800 or something like that. За мной постоянно ведется наружное наблюдение. Мне угрожают и меня запугивают. Сотрудники полиции не раз применяли грубую силу и кричали оскорбительными словами на меня. Все это делают со мной, потому что я не согласна молчать, я не хочу молчать. И выхожу на улицу и прошу демократии в стране. Чтобы заставить меня молчать, власть повешала на меня $800, и как для матери-одиночки мне эта сумма непосильна. So to shut me up, the government was trying to penalize me with $800, and for me as a single mother, this would be good. И таких, как я, очень и очень много. And there are a lot of people like me. В декабре только в Астане отсидели в изоляторах 30 человек по 15 суток. Just in Astana, in December, there were about 30 people who were not given words for about 3 days. Как мужчины, так и женщины. И десятки из них, остальных получили огромные штрафы, как и я. And others, like myself, were penalized, so this is absolutely fine.
Всех нас судили поздно ночью. Не в здании суда, а в полиции. Туда вызывали судьи и за 10-15 минут решали наши судьбы. Словно на дворе сталинские репрессии, ну, сталинские годы какие-то. Нам не разрешали вести видеосъемку, хотя судебные процессы были открыты. К нам не допускали наших частных адвокатов. Наши родственники ездили часами по городу, потому что они нас искали и не знали, где мы. Так как нам даже не дали права на звонок, чтобы позвонить родным и предупредить, где мы. Мне сказали, что в отношении меня заведут уголовное дело, если я не замолчу. Только в Астане за последний месяц осуждены 3 человека по 405 статье. За репост в Фейсбуке и поддержку программы ДВК. У них нет доказательств, что я имею отношение к ДВК, но тем не менее они меня причисляют. И если в ситуацию не вмешаться, то мы следующие, кто пополнит ряды этих людей, которые будут осуждены. За отстаивание своих прав, за свободу слова. И что мы выразили инакомыслие нынешней власти в лице Назарбаева и его семьи. Что-то я вас не услышала последнее. За то, что мы выразили инакомыслие нынешней власти в лице Назарбаева и его семьи. Мы не экстремисты. Мы патриоты. И мы можем пополнить ряды наших политзаключенных, которых в Казахстане уже очень и очень много. И последнее, я хочу обратиться, чтобы власти США ввели персональные санкции в отношении Назарбаева и его приближенных. Благодарю. Again, thank you for your extraordinary courage, despite being threatened and repeatedly detained. Спасибо большое за вашу храбрость, несмотря на то, что вам постоянно угрожают и вас постоянно задерживают. You obviously haven't given up, and you're not going to give up. Похоже, что вы не собираетесь сдаваться. Нет, только вперед. This is what the regime is so afraid of. И, как я уже говорила, именно этого и боится решить. Они не понимают тех людей, у которых есть свои ценности, эти свои принципы. Очень будет сложно добиться санкций против Назарбаева. Просто потому что никакие правительства в мире не будут выставлять санкции против глав государств. But the Global Magnitsky Act in the United States. Но акт Магнитского. Provides some opportunities to go after. Да, он дает возможности. Perpetrators of gross human rights abuses. Преследовать нарушителей, серьезных нарушителей прав человека.
And, you know, for example, a participation that was made by a group of NGOs to the U.S. government. Например, группа НПО обратилась в американское правительство. Was urging, for example, like Касимов to be... Просьба включить Касимова в список контингентов. For all the things, I think, from the role of the massacre. По ряду причин, включая участие в массовых убийствах. To his job as a minister of internal security. Также его деяния, пока он находился, пока он возглавлял комитет национальной безопасности. Where he was on imprisonment. Где он занимался вопросами заключенных. Torture and... пыток заключенных. Долгосрочного удержания в тюрьме политических заключенных. And while that hasn't happened yet, sanctioning him or others, I hope that that will ultimately happen. Я надеюсь, что рано или поздно это произойдет. So I think, I think as I was saying before, I would highlight again that I think the international community understands exactly what's going on in Kazakhstan. Я думаю, что, как я уже сказала, что просто повторюсь, я думаю, что международное сообщество, оно понимает ситуацию в Казахстане. I think what happened with the elections. То, что произошло и случилось с выборами. Was actually surprising to a lot of government. Очень многие правительства удивило. Which thought Nazarbayev and the regime had a better control. Потому что, то есть, они считали, что у Назарбаева или у режима был больше контроль. And had a lot of these governments had bought into or kind of taken on board and believed these claims about how, you know, reforms are being made and that there's greater democratization. И многие правительства купились на вот эти вот описания красивые того, как многие реформы здесь проводят, что у нас страна действительно проходит демократичной, то есть становится более демократичной. And that and think that the way in which the so many people were excluded from even running for office, running for president. Но даже то, сколько людей, скольким людям было отказано в том, чтобы они баллотировались на президента. Combined with the extraordinary repression of left parties in the run-up to the election. Плюс вот эти дикие репрессии политических партий перед выборами. And the mass arrests that came from all the protests. И массовые аресты, которые последовали, то есть за которыми последовали массовые задержания, за которыми последовали аресты. They showed the world somehow a reform. And people like me so I think that a lot of governments before might have been willing, but you have 9 dictatorship. I think that people now understand the truth. То есть я думаю, что сейчас люди видят всю правду. So we'll see. Поэтому давайте посмотрим. But, что будет дальше? But people care a lot, myself, about what all of you are doing and what you have been through. Но людям очень важно, включая меня, очень важно то, что вы делаете, то, через что вы прошли. And it's very helpful for me to hear these stories. Мне очень было полезно услышать ваши истории. Нет, будет. Здравствуйте. Здравствуйте, я Аня Шукеева. Аня. Да. Я такая же активная пикетчица, демонстрантка. Выхожу на митинги постоянно. Моя история такая же печальная, как у девочек. My story is very similar to the one of the other girls.
У меня маленький ребенок, которому сейчас еще нет года. Нас с ней и задерживали, и держали в РУВД в полицейском участке, и судили ночью дважды. К нам приходили с органов опеки, хотели отобрать ребенка, нас пугали. Жгли балкон, пугали. Однажды выселили из квартиры, все делали полицейские. По городу я хожу с конституцией на шее. Я хотела бы еще сказать, что постоянно выхожу и требую свободы политическому заключенному Джакишеву. Недавно мы выходили... Джакишев, да. Недавно мы выходили к посольству США. Просили, чтобы нарушителям за систематическое нарушение прав человека, чтобы вводились санкции, чтобы не было никаких договоров и торговых отношений и соглашений. За это вот этих двух мужчин посадили на 15 суток. Я одна из немногих, которая руководствуется резолюцией Европарламента. Резолюция Европарламента от 14 марта. Знаете, да? Где 8-м пунктом прописано, чтобы прекратили власти Казахстана преследовать фактических... фактических и предполагаемых сторонников ДВК. И также для меня важен пункт в этой резолюции, чтобы были отпущены политические заключенные. Вы потеряли. Нет, я хочу, знаете, еще сказать, чтобы это наши вот эти все послания, пожалуйста, дошли до госсекретаря Помпео. И вопрос... Я вам уже сказал, что я не работаю на правительстве США. Я регулярно общаюсь с представителями Белого дома. Завтра я буду встречаться с генеральным консулом. И я резюме наших обсуждений с вами ему озвучу. И мои впечатления от нашего обсуждения. И когда я вернусь, я буду встречаться с отличительными лицами и фигурами в США. Помпео himself is on an airplane and will only be here the next day or two. Сам Помпео в самолете, он здесь будет пару часов всего, очень мало времени он здесь проведет. But I know from talking to the people that brief him that he's been briefed about all of the human rights concerns. Вот людей, которые его будут в курсе дела, я знаю, что он знает, и он в курсе ситуации прав человека. In part, that's what led the United States to push for this new so-called dialogue on political prisoners. Да. Потому что именно по тем политическим заключенным, о которых правительство Казахстана говорит, что у них нет.
And I can assure you from what I've heard. И я могу вас уверить из того, что я слышал. The government of Kazakhstan was very upset. Правительство Казахстана очень расстроилось. And didn't want to do this commission. И не хотели они эту комиссию иметь. And the United States forced us to do it. А Соединенные Штаты вынудили Казахстан создать эту комиссию. So while I can't tell you that I'm going to be able to brief Secretary Pompeo. Поэтому не могу я вам сказать, что у меня будет возможность ввести в курс секретаря Помпео. The United U.S. government is much more than just him. Но правительство США это не только Помпео. And I also am confident that he has the information he needs. И плюс к тому, что я уверен, что у него есть достаточно информации, которая нужна, чтобы поднять эти вопросы. Now, the one thing that's been frustrating to me. Значит, меня немножко раздражало следующее. About the U.S. position. По поводу позиции США. As an American. Как американца. Is that the U.S. has not been more publicly critical. Это то, что США не были более, то есть не более открыто не выражали свою политическую позицию. When you talk to their officials privately. То есть когда они в кулуарах разговаривают между собой. They understand and recognize the reality of the government. Они прекрасно понимают реалии правительства. And they're quite critical. И они достаточно критически выражаются по поводу правительства. Now I've emphasized to them repeatedly. И я постоянно им говорю. That it isn't enough to just criticize them privately. Но недостаточно просто приватно критиковать. The only way that the government will be forced to change its behavior. Единственный способ, каким можно заставить правительство поменять свое поведение. Is if it sees real and meaningful consequences. Это если им озвучить серьезные для них последствия. Of its ongoing commission of human rights abuses. То есть последствия их постоянного нарушения прав человека. Including public criticism from the United States. Включая общественную, то есть публичную критику со стороны США. As well as sanctioning of key perpetrators. А также санкции против ключевых нарушителей. Now, State Department officials have said to me. Значит, представители Госдепартамента мне сказали. Go read our annual report on human rights and the section on Kazakhstan. Иди почитай наш годовой отчет и раздел по Казахстану. Which, of course, I've done. Я сделал. And I don't know, I don't think it's available in Russian, but you should find a way to read it. Ну, я не знаю, если он на русский переведен на этот зачет или нет, но вы должны все-таки найти его и почитать. Because it is exceptionally critical. Потому что он там очень сильно критика выражается. In fact, in one of my first meetings with Kazakh officials. И на одной из первых встреч с казахстанскими представителями. To talk about human rights. Где мы обсуждали вопрос прав человека. They were telling me about all of these wonderful improvements. Они мне говорили о тех прекрасных достижениях, которые в стране происходят. The long history of Kazakhstan as a developed destination. История Казахстана, как Казахстан стал великим государством. And then I had with me, of course, the U.S. State Department report. И со мной как раз я принес этот отчет. I said, well, here are some examples of what your close friend and ally, the United States, have said about your human rights record. И я им сказала, что ваш ближний друг и союзник Соединенные Штаты говорит о проблеме защиты прав человека у вас в Казахстане. And I had about four or five different strong quotations from that document. И я процитировал, сделал 4-5 цитат, прочитал из этого отчета. Which put them in an uncomfortable situation. И поставил их в очень неловкую ситуацию. Because although I of course, as I said, I don't work for the U.S. government, I don't represent the U.S. government. Потому что, как я уже сказал, на США я не работаю, я в США не представляю, я не работаю на их правительство. They're well aware that I coordinate my efforts with the U.S. government. Но все хорошо знают, что я сотрудник, то есть я координирую свою работу с правительством, у меня очень тесные связи с правительством США. And because these officials are themselves afraid of what happens if they don't do what they're supposed to do. И так как эти высокопоставленные лица даже боятся последствий того, что может что-то произойти, если ничего не делают, что должны сделать. They were very, they were unwilling to criticize the United States' views. Они как бы не очень хотели критиковать позицию США в этом смысле. Even though they, of course, didn't accept them. Несмотря на то, что эту позицию они так не приняли. So that's a long way of saying I'm sorry for saying it so long. Долго я много слов сказал, извините, что так долго выражал свою точку зрения. That I think the United States. Можно один вопрос? Are moving forward. Я думаю, что США и международное сообщество все-таки двигаются дальше в этом вопросе. They understand now much better than even a year ago. Сейчас они уже гораздо лучше понимают и видят ситуацию, даже чем год назад. That the current system is broken.
и понимаю, что система, то есть, в котором она существует сейчас, это сломанная система. And needs to change. Ее нужно менять. Никакая страна, включая США, не будет поддерживать революцию. But there are, I believe, there are demands for incremental change and for meaningful change. Но я думаю, что назрела необходимость в изменениях, причем в существенных изменениях. And although the government of Kazakhstan just wants to talk at a very high level about human rights. И несмотря на то, что правительство Казахстана хотело бы обсуждать права человека на очень высоком уровне, в общих словах. Human rights are about human beings. А права человека — это сами люди. And the stories of all of you. И это ваши истории. Which in the real world is, you know, where we can know whether or not the government is doing what it is supposed to be doing. И в реальном мире это на самом деле можем ли мы знать, то есть это через это мы можем знать, делает ли правительство то, что оно должно делать. And I can tell you that I will be pushing the United States. И я вам могу сказать, что я давлю на США, на правительство. Very hard. Очень сильно. In relation to this dialogue that we're going to have. В отношении вот этого диалога, который будет проводиться между странами. That the dialogue has to have specific commitments and benchmarks. И у этого диалога должны быть конкретные обязательства и сроки. By which progress can be measured. А которыми будет измеряться прогресс. Which includes not only policy changes. Когда будут входить не только политические изменения. But specific outcomes. Но и конкретные результаты. On individual human rights cases. По отдельным случаям, отдельным делам, связанным с нарушением прав человека. So I will do all I can from where I am. Поэтому я буду прикладывать максимум усилий, делать все возможное, исходя из моей ситуации. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Thank you, everyone. Все, bye-bye. Спасибо. Спасибо. Давай, Сергеевич, пока. Пока.